Это новое стихотворение, оно написано вчера буквально. Оно называется «Бремя героев». Это бремя простых, настоящих людей, на ком всегда держалась наша страна, держава, на которой она сейчас держится, на которой сейчас держался Донбасс все 8 лет, и на котором сейчас происходит специальная военная операция. Собирались на сборных пунктах, кто-то сам, как мог, напрямую, броник, берцы, таская в сумках, землю шли защищать родную. В Добробатов, сливаясь в стаи, побеждая бардак, стояли. Без довольствия, сквозь усталость, не задумываясь про медали, отбивали врагов атаки, силой малой рубеж держали, ждали, лязгнут России траки, отбивались и молча ждали. Хоронили братишек павших, слезы лили в стаканы с водкой, по окопам смертью пропахшие, под обстрелом прямой наводкой, только ждали и не сдавали. Гибли молча, сжимая зубы, мужики из каленной стали, не сверкавшие на ютюбе. В это время страна визжала, очень трудно, скрипя, упорно, накипь медленно, но счищала, обнажая дыханию поры. И смогли, дождались, воспряли, и подмога пришла как надо, и погнали врага, погнали, словно твари пугливых стада. И победа не за горами, и страна, наконец, едина, гордо реет родное знамя, и прикрыты отчизной спины. Это бремя, но честь и слава, сам Господь это время кроет, а на том и стоит держава. Это бремя простых героев.